Ребята, всем привет! С вами, как всегда, Стас. И в данном видео мы будем рассматривать скутер Башан БВС-2, а непосредственно у него раздается непонятный стук из двигателя. To do is get some good grass and roll it every day for 600 years. Итак, друзья, вот перед вами мопед Башан. Непосредственно модель это у нас БВС-2. Так вот он выглядит. И с какой проблемой обратился владелец. Владелец купил, он первый владелец этого мопеда, он его купил новым. Вот. И получается, что когда заметил он, что у скутера какой-то посторонний звук появился. Сейчас заведу и покажу. Отчетливо слышно. Отчетливо слышно какой-то тарабанящий звук. Сейчас мы откроем для начала крышечку вариатора и посмотрим, возможно там что-то тарабанит, что-то тарахтит. Если же нет, то тогда будем снимать двигатель и разбирать его. Так, ребята, смотрите, я разобрал вариаторное пространство, то есть снял вариатор, снял сцепление, ремень. Вот, что здесь видно? Здесь у нас мокренький влажный сальник с первичного вала. Его заменим мы. Здесь сухо с этой стороны. И вот цапфу, если дергаешь, никаких люфтов нету. Также и здесь люфтов маленький есть, скромненький. Но так, можно сказать, практически нету. И теперь сейчас заведем скутер и послушаем посторонние звуки. В общем, как вы слышите, звук еще даже громче стал. Сейчас слышно его отчетливо, какое-то биение. Поэтому снимаем двигатель и разбираем его. Итак, ребят, я снял двигатель со скутера. Вот так вот он выглядит. 157 QMG двигатель. Сейчас я сниму колесо, выхлопную трубу, обдув. Покажу вам, наверное, и продолжу разборку. Так, ребят, смотрите, я разобрал далее двигатель, как видите. Вот с этой стороны шата на коленчатом балу тоже нету. Также цепь ГРМ не провисшая, чтобы было наглядно. Продолжаем разборку дальше. Так, ребята, смотрите, я разобрал двигатель полностью. То есть вот три половинки трикартера, коленчатый вал, распредвал вместе с постелью рокеров. Головка поршневая. Так, что по поршневой? По поршневой я... Смотрите, имеются задирчики небольшие, но на палец они не ощущаются, что снизу, что сверху. Колечки тоже имеют маленький зазорчик, поэтому все не критично. Поверхности распредвал у нас получается, хоть его поверхности и в порядке, вершинки, все, но вот здесь вот подшипничек внутренний имеет большую выработку, то есть распредвальчик нужно будет заменить. Ну, заодно поменяем и рокера сами, потому что здесь имеются тоже следы выработки, небольшие ступенечки. Не прямо так критично, чтобы, но имеются, двигатель будет почти новый. Так, здесь внутри все чистенько,
цепи, в принципе, маслонасоса цепь была не потянута так сильно, что, ну, небольшое провисание было у нее. Поэтому, раз мы уже раскрыли двигатель, то в любом случае цепь ГРМ и цепь маслонасоса будет заменена. Ну, а причиной стука был у нас нижняя шейка, нижний подшипник сепаратор шатуна. Паша, иди сними. Вот, ребята, и смотрите, получается у нас, вот он сам коленвал. И вот здесь вот нижний сепаратор имеет здесь чудовищный износ. Вот его прямо видно очень хорошо, даже я вот рукой вожу, я чувствую. И, соответственно, он стучит. Удивительные глаза Стаса. Крайне сильно стучит. И это, ребята, качество. То есть это на 5800 пробег у мопеда. Чудовищный просто стук. Я удивлен, честно, качеству исполнения этой детали. Конечно, хотя вот здесь номерной какой-то, заводской номер имеется. То есть вроде как заводское все. Вот. То есть причиной причиной стука из двигателя, естественно, был износ этого нижнего сепаратора. Соответственно, отсюда шел стук. Поэтому будем заменять коленчатый вал, будем менять все цепи. Так что, ребята, соответственно, у нас будет вторая часть видео, в которой будет происходить сборка данного мопеда с новыми запчастями, когда они придут, когда они будут куплены. Ну а в данной серии как бы мы нашли стук, откуда шел из двигателя, у мопеда Башан БВС-2. С вами был, как всегда, Стас, оператор Павел. Всем пока.